Всем привет! Это новый влог, Как мы с вот этой вот дурочкой идем покупать Рите подарок на день рождения. Такая вот у меня сумочка гламурная, все. Мы идем, всем пока. Ой, то есть. Да, вот такая вот Лера. Вот такая вот. Такая вот я, такая... я. Я Короче, все, встретимся в магазине. Мы зашли в центр. Забыли, как на голос пацана. Тебя полуфабрикатка хочет купить джинс. Я в тетку врезалась. Все, пожалуйста, идем на выход. Нет. Что я выхожу? Девочки, нам нельзя давать деньги. Посмотрите, какую фигню мы купили. Пакет за 59 гривен.

короче, моя сумка, если видите, и еще один пакет. Холодная. Ой, ну... ну, ну, э, за сумку 59 гривен, мне кажется, это, это дорого, лезо. Мы идем сейчас э, в, АТБ. в АТБ. Да. А куда мы идем? Ой, за капсулами, бля, за АТБ. Прил? О, Лер, она так на твою Лер... Вижу, Лер она так поделилась. красиво на твою гламурную сумку. А, я Вообще а, в шоке. Это... Лер, собака. А то, собака. А то, мы дальше идем за капсулами. А, ты там еще в простор. Да. Мы, короче... Мы по, городу, по Да. Мы уже не по шала -маляй. Шала -маляй. Короче, нам вот это вот. Бля. Что сказать? А мы гуляем уже три часа. И мы были в материку. Это первый магазин. Синсей второй. Где мы еще были, да. Только в Синсей и материку? Да. Я в аптеке в Червоном А, и в Червоном маркете чуть ли не зашли в аптеку. Я это, кстати, сняла. Вообще. Да. И мы, короче, по этим трем магазинам в черном маркете мы 10 минут. Нам вот эти фуршеты. О, да, еще фуршет. В... Еще в, в черном маркете мы были... ну, 2 минуты, максимум минута. материку мы выбирали джинсы, мы покажем дома. Все деньги потратили. Да, это, ну, у меня 11 гривен осталось. Туалет, купим. Ну, давай за... Окей. Okay. Короче, а в материку, ну, мы выбрали куклу или точно будем покупать ее? Потому что у через три дня рождения, мы, короче... А что мы там найдем? В любом случае, тебе все по 11. Все по 10. И мы это все купили. Короче, у меня удалился видос. Я же своими капсулами удалился. Там, где ты показал. Короче, покажемся дома. Расскажу еще раз. Лера купила себе джинсы и ботик. Это получается где-то 1200 десь. О, девочка, Лера одна студия. Девочка, девочка, девочка. Девочка. А я потратила... Я потратила как на купушку. И то Лера скинула 85 гривень. Получается подарок вместе. О, я очень маленькая. Но я заработала, ревен, а я заработала 825 гривен, а Лера скинула плюс 75. У меня на карточке осталось 11. Прикину Лере 11. Так уж и быть. Извините, пожалуйста. Еще э, мы, короче... Пошпайте, мне бог и ноги, Что Да, только не за свою карточку. Ну, ладно, блин. Короче, купили капсулы 5 штук, 100 гривен, а це 650, там 50 штук. Ну, вони могут, типа, сделать микс во всем месте, так уж выбрать. Да, микс. А я теперь не знаю, что это означает, то, что... То, что ты дебил. А что делать теперь? В интернете читать. Короче, пакет раз. Ну, пакет два модный, самый сенсея. Я седой. Два... Нет, два не А, а тут вдруг там вообще баба с бабой Талин. Капец, так многие, блядь, это ужас. Ой, У сиюца, обувь мала. Мы побывали уже в каких то э, пятерох магазинах. Сенсей. Сенсей первый, второй. Широный. Широный. Аптека почти не зашли. Почти Маркет от всех, чем сенсей. еще Ой, простор. Аня. Метерик. Сенсей два раза. Шесть. А э, ну да, получается шесть, четыре пять раз. В магазин там. Я купила он в то время дороже, чем в сенсей. Реально, кстати. Но он и лучше, чем в сенсей. Там в сенсей кисть. С... Честно, стол. Вс, не Все, короче, мы идем домой, а они нам еще фуршет. Что нет? нет? Карта уже на такой. Фуршет нам не, а, нет, да. мы, не идем. мы идем домой. Ну и слава ну, богу. что, не познать, что там уже Хотя, может быть, если бы я раньше взяли, то мама бы сказала. Я вам за счет 100%. Помнишь, как мой телефон в снег упал? Да. Вот, ты, ты, Покажи ты, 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 капсулы еще раз, пожалуйста. Ой, она ну, что-то там О! Вот такие вот. Вот такие вот, короче, там разные цвета. там красиво, это, наверное, зеленое. Ой, ну вот. Мне нравится розовый. Ну, он <кхем> Ну да, вот кукла, кстати. Там Ритя духи, соломка. Вот сенсей. Сок. Сок, духи, Покажем распаковочку дома. Короче, я бы хотела бы три но Ну нормально я этих подарков. Реально щешь вот это вот. Люда, баба, Хрещена Ой, ну я Уже к ноги, блядь, капец, Свои пальцы, блядь. Я за уже подули на то. Бля, ну нормально, так. я бы подавала на, на килограмм 30. Я на килограмм 3. Ой, ты красавчик Степан номер два. Ой, я він так я так на сумочку На сумочку? На сумочку! Ну, офігенна Сумка 59 гривень А я думала на 100 гривень держат. Так это, это дорого. Ми вже в, в Жешеве в Ашані брали за скільки? За 4? За 4 злотых. 40 гривень Ну гривен. обычно, а тепер дивіться Синсей. А мама по 5 если у нас знаешь, что мы были. А где мы купили бодик? -то? А, <плес> ну короче. <плес> Быстрая распаковка. Пакет с сейом. Джинсы. Верно, Дальше. А ну <плес> <плес> Краска моя. <молодая. плес> Окей. Капсулы. 5 штук 50 гривен, ужас Целая упаковка 650 Я не хочу на квайты Так, да иди Лера я... <laughs> Миха, умывалка все, Ты разделась Прямо перед камерой Шампунь ну, давай, сухая okay. ну, Всё, теперь отворачивайся, я, я, я да. буду показывать Да Так, всё, пока mm -hmm. Так, значит, это вот такая вот красота, посмотрите. Что такое? Такая вот. И теперь, вот. Какая красотка. Она такая маленькая вообще. Посмотрите. А, кстати, здесь она нарисована. Потом Рита будет смотреть. Какая вот классная куколка. А еще мы, кстати, купили сомненцы. Я забыла показать. Так, сейчас я вам покажу. Все, распаковка сделана. Также я сок. Что? А ты де... де... и соломку купили. Где соломка? Ну, вот такая вот соломка. А. Короче. Glass.